виборюючи незалежність і свободу країни так само для нас, поклали своє життя на вівтар цієї мрії. Це ті, хто донесе до всього світу про могутність українського народу, української нації, духовності України коріння і її слави. Коли ідея приходить, вона приходять з пантами. Ну є сістої озвучить. собирали по э, по маленькой кружке и помогали в этом все. Для того, чтобы наполнить стенды, чтобы делать стенды, чтобы наполнить вот эти э, шкафы. То есть обратите внимание, может быть, э, грубо это звучит, но вот здесь подарки из России. То есть это осколки, снаряды. Э, это э, даже у нас есть э, э, семьей подарили Андрей Назаренко его брат. То есть вот это все связано с войной. А здесь вот то, что делали наши дети, нашей школы, и мы передавали бойцам. Это не просто, вот знаете, звучаете какие-то вот особенно толстые вещи. То есть вышли мотанки, яйца. Ну, все, что вы видите, это учитель трудов наша Светлана Сергеевна делала с нашими детьми и передавали на позиции бойцам. подякувати вам, дітки, хочу подякувати вашим вчителям за те, що вони розтягнуть з вас справжніх громадян, за те, що в той час, коли дуже багато хто розгубився і вагався, а ну хто переможе на той бік, я і перейду, ваші вчителі бали вас правильним шляхом. І дякую вам за цю пам'ять про наших бійців. Хочеться вірити, що абсолютно всі школи Маріуполя, не тільки Маріуполя, й всієї України. Примут от вас такую вот эстафету и такие стенды должны, как по мне, быть в каждой школе любого города Украины. Потому что абсолютно все должны знать и понимать, что происходило в нашей стране, что происходит. Мы еще не знаем, что будет происходить. Поэтому это часть нашей новой истории. Ее надо ценить, и надо уважать ребят, которые...